Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова мы с вами в строю. И сегодня у нас на обзоре приходил к нам сегодня посетитель, и он там выбирал плеер, ну или вообще какое-то устройство для воспроизведения. И разговор зашел про плеера. Я говорил, что вот, надо сделать на M11+, но как я потом посмотрел себе, я на него уже делал. Думаю, ну, уже есть желание делать из плеера обзор, поэтому сегодня у нас Shanling M0 Pro. Слушал, как я раньше до этого, кстати, делал обзор, слушал на M0 и тоже слушал на аудиотехнике M40X. Ну, они тоже достаточно близки к понятию референсное звучание. Ну, кратко по плееру. Цвета бывает красного, соответственно, зеленого, черного тоже бывает. Построен на ЦАПе Saber 9219. Имеется балансный выход, но для этого надо будет купить вам переходничок. Отдельно они продаются у Шанлинга. То есть 3,5 на 4,4. Такой, на проводочке. Слот под расширение. Так, работает 14,5 часов, но это все-таки на таких достаточно легких форматах. Стоит 15 990 рублей. Ну да, такой важный параметр, безусловно. Так, есть Bluetooth. Есть Bluetooth с поддержкой кода колдак aptX AAC. Так что здесь, в общем-то, очень часто люди его покупают в зал. Ну, вот как Bluetooth источник. Сейчас, секунду. Ну, флешку я вытащил, да. Флешку я вытащил, потому что, разумеется, он работает со своей памяти. Комментариев много. В общем-то, мне он понравился больше, чем М0. Однозначно интереснее по низким выразителям. Но поехали. Время дорого. Мазейс, Блюмгрин. Контрабас весьма неплох. Хорошая артикуляция. Да, и вообще дальше такой параметр будет часто у меня выскакивать. Труба настоящая, металлическая. А вот щеточки несколько, что ли, заметнее, чем хотелось. Да, как-то вот так вот. И еще отмечу, хорошо слышен шум магнитной ленты. Этакий светлый фон. Да, это тоже все-таки было. Фортепиано весьма ярко, но тонкими звуками в данном случае и деталями, наверное, не балуют. А вот саксофон молодцом, металлический, ничуть не вечерне, светленько идет. Да, и вообще, в общем-то, как говорил, звучит он светленько. Майкл Джексон, Билли Джин. Да, низ с хорошей артикуляцией. Да, бывает тяжелее, но ничего так. Малый барабан, хлестко, упруго. Здесь, в общем-то, все хорошо. Может быть, здесь вот сухости хватит, добавил бы чуть, но в целом очень и очень неплохо. Мне понравился. Маракасы звонко, но немного кучно, честно говоря. Голос Майкла с юношеским задором. Светло. На окончаниях немного все-таки подсвистывает. Буквально чуть. Но было. Там С, Щ. Но в целом такой положительный момент. Так, дальше. Deep Purple. Дым над водой. Гитара наступление вполне узнаваемо. И, наверное, хорошо, но не зло. Как-то вот, да, простовато. А вот бас-гитара не подкачала. Массив есть, да, вообще бас-гитара очень порадовала. Она везде слышна, во всем этом треке, везде прослеживается, отлично. Высокий в виде тарелочек, ярко, звонко, но в данном случае звучит уместно. Малый барабан, упруго, хлестко. И, кстати, сухость тоже прослушивается. Здесь придираться не буду. Вокал насыщенно, и детали в голосе есть. Электронный орган на аккомпанементе. И это хорошо. Бочка на финале тоже была. И это приятно. Очень порадовало ну, то как возвращу, как вначале говорил, очень порадовала значимая роль бас-гитары. Вроде бы и светленько плеер звучит, но это однозначно порадовало. То, что бас-гитара была хороша. Бах-концерт для скрипок с клавесином. Аккомпанирующие скрипки звонко и без крика. И однозначно актив. Солирующая, понятное дело, интересней. Но здесь отмечу, что есть на середине какая-то распоясанность. Хорошо звучит, но утонченным звук не назову. Точно, тут все я поймал. Середина не утонченная. В общем-то и дальше это будет у меня там проскакивать. Клавесин ожидаемо активен.
но скрипкам не мешает. И отлично. Хорошо трек отзвучал светленько, но не утонченно. Да. Ну, как-то так, конечно. Разные параметры, но, в общем-то, все равно хорошо отзвучал. Так, уверенно, очень уверенно. Металлика, Интерсенден. Низкочастотное выступление есть. Весьма напористо. Да, низ бывает тяжелей, но такое выступление состоялось. Ну, то есть в данном случае в исполнении этого плеера оно состоялось. Сразу же отмечу, гитары здесь они отзвучали злее, чем на Deep Purple. И это хорошо. Малый барабан весьма хлесток и упруг. Но сухости здесь все-таки несколько мне не хватило. Тарелочки в паре фрагментов были более чем настырные. Ну, буквально пару. Голос ярко, не утонченно опять же, но ярко. Хотя были более... То есть, да, вполне хватает, то есть, голоса, чтобы диалог и ухмылка в треке отзвучали более чем существенно. Да, светло, но низ хорошо прорисован. В общем, хорошо опять же отзвучало. Mass Attack Protection. Электронный синтетический низ округло, без запредельной тяжести, но уверенно. Можно сказать, что такая подача, опять же, в актив. Женский вокал, как и писал ранее, ярко, но не утонченно. Так сокровенным голос не назову. Высокие, что порадовало, без перебора. Да, бывают звуки тоньше, но здесь придираться не буду. Опять же, трек отзвучал хорошо. Грик, Пещере Горного Короля. Вступление, наверное, в паритете. И струнная, духовая группы, наверное, не доминируют одна на другой. Так, объем зала тоже есть. Сцена не потерялась. Хотя бывает и выразительней, но это уже придирки. Высокие частоты от оркестрантов, как они там шуршат, там шелестят. Все хорошо слышно. Пицциката с щелчком настоящим. Да, здесь пицциката как надо. Так, кульминация. Литавры хорошо прослушиваются. И массив есть. Но вот перкуссия отзвучала несколько слитно на самой кульминации. А средний диапазон духовых и струнных ярко, но все же не утонченно. Как-то так. Ну, что сказать по плееру. По низким, в общем-то, не лишен. И бас-гитара вот везде себя показал молодцом. Но серединка звучит ярко, но не утонченно. Да, как-то вот это есть. Высокие иногда чуть-чуть позволяют себе. Это было слышно на Майкле, когда на согласных он там немного сощется. И, соответственно, на металлике. Да, на тарелочках все-таки немного так давило слух. Да, и на Грик. Да, на Григе все-таки перкуссия тоже вот так немного слитно пошла. Но это вот буквально какие-то фрагменты. Буквально там меньше секунды это проскакивает. И вообще, в общем-то, понравился. То есть, по большому счету, аппарат гораздо интереснее, чем просто М0. Да. Так что можно рекомендовать. Все-таки для своей суммы очень-очень даже неплохо. Все, всем спасибо. До свидания. До новых встреч. Ура. Домой.